Добрый вечер, уважаемые зрители. Мы продолжаем знакомить вас с историей Абхазии. Сегодня мы с вами поговорим об исторической географии Абхазии. Вообще определение этнических и политических границ любого народа в ее исторической динамике имеет очень важное значение, потому что в этом случае наиболее выпукло, наиболее сконцентрированно мы видим реальную историческую действительность, которая происходила. То есть в самом процессе там не только будет речь идти об этнических и политических границах, но о демографической ситуации, о социальной ситуации в их процессе. Поэтому изучение исторической географии придается вообще в историографии очень важное значение. Как бы историческая география является индикатором всех этих процессов, которые происходят в истории любого народа. Естественно, в связи с этим она вызывает оживленные дискуссии в историографии. И не исключение, конечно, в этом отношении этнополитические границы Абхазии. Но, к сожалению, у нас не сохранились письменные источники на абхазском языке. Но то, что эти источники существовали, нет сомнений, потому что об этом, помимо всего, прямо говорится в древнегрузинском источнике, что история Абхазии написана на абхазском языке. Это в XI веке было написано такое, то, что просто мы еще не нашли. Я думаю, что со временем какие-то источники мы можем найти. Но мы имеем определенные источники, но эти источники иноязычные, иностранные. То есть это греческие, латинские, персидские, армянские, грузинские, итальянские, турецкие. То есть все они иностранные, но они имеют свою особенность, потому что это всегда отрывочные, они не всегда полные, и за редким исключением они всегда субъективные. Субъективные, потому что отражают интересы того народа или государства, который представляет автор. То есть свои интересы, исходя из интересов своего народа и своего государства, описывает это, тем более и карты он преподносит нам, которые мы сегодня имеем. Но сравнительный анализ всех этих карт, которые мы имеем, иноязычных источников, с данными других смежных наук, мы можем конструировать границы, этнические границы и политические границы, как древней средневековой Абхазии, наиболее так приближенные к исторической реальности, скажем, более полные, естественно, мы не можем говорить, но это каждый раз уточняется, каждый раз даются новые исследования, и мы по-новому рассматриваем и видим ту ситуацию, которая была в древности или в средневековье. Например, мы сейчас стоим около карты Абхазского царства, но эта карта была сделана в советский период. Сразу скажу, что она не совсем отражает новые достижения, скажем, абхазской историографии, которые мы сегодня имеем. Но мы готовим сейчас новые карты для музея. В скором времени эти карты будут обновлены, в скором времени мы можем представить зрителям, посетителям музея совершенно новые карты, которые будут отражать уже новые достижения вообще абхазской историографии. Что мы можем говорить о той периоде сейчас Абхазского царства? Лучше скажем, как складывалась та граница, которая в VIII веке, в IX веке, в период Абхазского царства мы имеем. То есть мы знаем, что это уже период складывания, объединения древнеабхазских этнополитических земель, племен, объединения всей Абхазии в единое политическое образование происходило на протяжении нескольких веков. То есть и вот за это время, если мы будем говорить позднеантичный период и раннее средневековье, то мы здесь имеем совершенно разные этнические карты и разные политические границы тоже Абхазии. Скажем так, да, период Колхидского царства. Это вот вторая половина первого тысячелетия до нашей эры, когда Колхидское царство распалось после уже завоевания Римской империи. На территории Колхиды образуются несколько этнополитических образований, которые мы знаем. Это
Абазское, Апсилийское, значит, царство Геньохов-Махелонов, Лазское царство. Да, то есть это когда Колхида объединенная была, она распалась, и на ее территории мы видим новые политические образования. То есть это не новое, это название новое, но само население, естественно, то же самое, которое тогда там проживало. Мы сейчас не будем говорить об этнической принадлежности, допустим, там Лазов, Геньохов, Махелонов, ну, Апсил и Абазги ясно, но и Лазов, Геньохов и Махелонов тоже очень спорный вопрос, то есть здесь существует две точки зрения. Есть мнение в исследовательской литературе, что это абхазские племена, есть мнение, что это грузинские племена. И сегодня мы не можем, то есть те данные, которые мы сегодня имеем, то есть они как бы равнозначны. То есть нет преимущества по отношению к какой-нибудь племен, кому они принадлежат, допустим. Да. Хотя я могу сказать, что вот те данные, ну, новейшие данные, которые мы имеем, все-таки склоняют, вот меня лично склоняют мысли, все-таки это абхазские племена были. Первые вот границы, которые мы имеем вот начала позднеантичного периода, вот, связано вот, с этногидронимами, то есть гидронимы, которые связаны с этносами, с названием племен. Например, Игрисскали. Игрисская вода. Впервые скажем, что Игрисская вода называлась нижнее течение Чорох. То есть это вот показывало, до какой территории проживают игрисские племена. Потом уже чуть позже, где-то позднеантичный период, где-то 4-5 века, мы уже видим, что это название переходит совершенно, значит, вглубь Западного Закавказья. То есть она вот сюда, вот в эту сторону идет. И здесь очень интересный момент. Обычно говорят, что Игрисскали обычно связывают ее с рекой Ингури. Вот она идет, рекой Ингури, Ингур, Игрис и так далее. Но выясняется, что все-таки река Ингури мы имеем в грузинских, да, картлийских источниках. Она выступает как граница Картли и Игриси. Не просто граница Игриси на западе, а вот между, это она служила границей между, скажем, Мигрели, Игриси и Картли. Ну, в грузинских историках четко говорится, например, со времен Александра Македонского, вот Картлийское царство, ну, Александра Македонского там не было, но это легенда, но начиная с 2 века до нашей эры, границы Картли доходили вот здесь, вот Шарапани. Вот здесь, значит, протекает река Квирила. Вот это была граница Картли и Игриси. Вот, начиная с 2 века до нашей эры, вот эта территория Аргвети, она входила в состав Картлийского царства. И граница проходила вот по этой, она впадает вот здесь в Рионе. На протяжении веков эта же граница являлась границей сфер влияния между Персидской империей и Римской империей, потом Византийской империей. Это вот она разделяла Южный Кавказ на две части. Здесь уже было влияние Византии, здесь было влияние Персии. И вот эта Игрисская река, она соответствует рекой Квирила. Вот где находилась в раннем Средневековье река Игрисская, которую обычно путают с Ингури. Вот отсюда уже идет. Здесь жили вот здесь Игриси. Вот здесь, видите, Игрисская, а вот здесь называется область Игриси. И что интересно, вот у Прокопия Кисарицкого уже в V веке он пишет о том, что на правобережье реки Риони живут лази, на левобережье они не живут. Лази живут только на правобережье реки Риони. Но в том же абзаце, где он об этом пишет, он пишет, что правобережье реки – это Апсилия. На левобережье это Лазика, то есть Игриси, а на правобережье это Апсилия, это область Апсилии, страна Апсилия. То есть это всегда, значит, да, в штопор вводило всех исследователей, как такое может быть, вот на одном абзаце он противоречит самому себе. Ну, оказывается, что здесь нет никаких противоречий. Он передает действительно реальную историческую картину, которая тогда в том веке существовала. Это позволяет уточнить данные вот армянской географии. Да? Вот с 7 века, обычно говорят, это ее название, 7 веке, но там есть пласты 5 века и 7 века. В
Дело в том, что он определяет границу между Абхазией, тогда эту территорию он уже называет Апсны. Там пишет, есть существует там Абазги и Апсилы, но это все это территории, он объединяет уже Апсилы, о чем говорит, что уже объединенное государственное образование, уже объединение Абазги и Апсилы уже произошло. Но он еще указывает, что там были Абазги и Апсилы, то есть полное слияние еще не было. И граница Абхазии он доводит до реки Дракона, Сигриси. До реки Дракона. Ну, выясняется, что река Дракона, это докон античных источников, является правым притоком реки Риона. Ну, она совпадает с рекой Тихури, вот здесь река Тихури, вот здесь вот Игрийский хребет идет, говорит о том, что река, вот этот докон течет из Алании. Из Алании. Ну, Алания, как обычно все знают, что это на Северном Кавказе и так далее. Но оказывается действительно, что где-то в середине VI века, где-то 555 году, вот здесь крепость Бухлон вот здесь есть. Бухлон, вот эту крепость византийцы передали западноаланскому объединению. Ну, там тогда в тот период уже вот абазги, они уже как бы превращаются в политический культурный центр, с центром в Анакипе, начинают борьбу за объединение всех абхазских земель. Этому препятствовала Византия всеми своими способами. Ну, начинается уже вооруженная борьба абхазов за создание своего независимого государства. И там, ну, по истории мы знаем очень карательные такие акции со стороны византийской армии, там Трахейская битва, Мисимянская и так далее. Это, кстати, вот это Бухлон принадлежало Мисимянам. Потом они выступили против византийских, ну, там страшная битва была. И, кстати, после этого Мисимян уже как-то не упоминается. Ну, словом, вот этот Бухлон был передан Аланскому объединению, и поэтому, ну, это как, разделяя и властвуя, да, вот все империи, что проводили, вот эта территория выше Игритского хребта, вот это здесь Игритский хребет проходит, и главный Кавказский хребет, вот эта территория была передана Аланскому объединению. То есть влияние их было здесь, это уже византийское. Поэтому он говорит, что из Алании это проходит. Но выясняется, что сейчас, что этот период уже 7 века. 7 века речь идет уже о реке Цхенисцхали. Вот как раз она идет из Алании, вот эта территория, которая входила в состав Аланского объединения. Такая ситуация продолжалась до конца 7-го, начала 8 века, тот период, когда уже Абхазское царство полностью завоевывает всю эту территорию и присоединяет к Абхазскому царству. Тогда, естественно, уже, значит, упоминания аланов здесь нету. И граница, которая вот это была, вот здесь Цхенисцхали, это этническая и политическая граница Абхазии где-то 6-7 века новой эры, который, значит, тот период, когда обычно становление государства идет, там бурный рост, там происходит демографический взрыв, там и экономический рост происходит, там и культурное развитие, да, и происходит демографический взрыв, и начинает освоение новых территорий. То есть здесь уже мы видим территория полностью до Цхенисцхали освоена. Но с V века еще Прокопий Кисарийский говорит, что граница вот здесь проходит. То есть когда, значит, говорит о том, что Прокопий Кисарийский говорит о том, что на правобережье живут лази, а на левобережье их поселений нету, а потом в следующий раз он говорит о том, что речь идет первый раз, то, что вот от Цхенисцхали до Квирила, вот где вот мигрелы где живут, это как раз они на правобережье. А здесь, начиная отсюда, вот на нижнее течение, потому что граница вот так проходила, Цхенисцхали, нижнее течение Риони, а здесь Апсилия. То есть здесь это уже Абхазия. То есть все становится на свои места, действительно, никаких разночтений, никаких противоречий нету. Но это я еще раз повторяю, это такая ситуация была где-то на протяжении 200 лет. После уже с 8 века границы уже доходят до Лыхского хребта, вот здесь Лыхский хребет, вот здесь как раз здесь. Ну, я еще раз повторяю, эта карта еще советского периода, она не совсем точно отражает ту реальную ситуацию, которая тогда была. Это вот восточные границы, но есть еще проблемы с западной границей. Да? Вот у нас здесь вот Никопсия,
недалеко от Туапсе. Ну, вот есть в абхазской историографии тоже противоречивое мнение, существует, что есть, ну, в основном все исследователи, большинство считают, что все-таки граница доходила до Никопсии. Но есть мнение, что она западная граница до Никопсии доходила, она доходила вот до Гечрипша, вот здесь, до Псо, ну, это как бы, да, вот между Ингуром и Псо. Так. Ну, выясняется, что все-таки тоже здесь мы имеем вот данные армянской географии. Это очень уникальный источник, это единственный источник, который по исторической географии раннего средневекового, даже античного периода, где вообще впервые упоминаются те народы, которые проживают на Кавказе. То есть это первый уникальный источник, такого нету. И вот в этом источнике, который, кстати, вот в тех рукописях, которые хранятся в Венеции, мне удалось найти, что вот река Псеброс, ну, ос это значит, греческое такое добавление, псевр, протекает, впадая в Черное море, где, в устье, где находится город Никопс. Город Никопс – это река, является границей между Боспором и Зихией. То есть Боспор мы знаем, где находится, Зихия – это древние адыги, это территория Западного Кавказа, естественно, Причерноморского побережья. Эта территория, сейчас здесь Зихия написано, она входила в состав Боспорского царства. Это вот Таманский полуостров, часть полуострова входила в тот период в Боспорское царство, поэтому вот, автор армянской географии, он говорит, что это территория Боспорья. Вот где город Никопсия, где город Псев, там, ну, ее сразу не Псюхо, там есть такая река, но там есть Псебе река. То есть она вот с адыгского переводится как широкая река, многоводная широкая река. И вот значит, на берегу вот, этой реки Псебе найдены античные развалины, крепости античных развалин, ранние средневековые и так далее. Здесь мы имеем четкие ясные указания, что между Зихией и Боспором находился город Никопсия. То есть здесь снимает все противоречия, здесь полностью подтверждает, что все-таки недалеко от Туапсе, границы, западной границы Абхазского царства доходили до Никопсия. Ну, здесь мы должны четко представить себе, что речь идет о политических границах, но не об этнических. Да? Абхазское царство – средневековое государство с центром сначала в Анакапии, затем с 806 года в Кутаиси. При содействии хазарского каганата провозглашено независимое от Византии Абхазское царство во главе с Леоном II. Расцвет царства приходится на период между IX и X веками. К началу X века царство включало в себя всю нынешнюю Западную Грузию с Абхазией и часть Восточной Грузии. Границами Абхазского царства считаются Никопсия на севере, Сурамский хребет на юге-востоке, главный Кавказский хребет на северо-востоке, река Чорох, Апсара на юге, Черное море на западе. Здесь, вот в этом районе Шахе, там, да, Туапсе, здесь адыгские племена, это как раз адыги здесь проживали, но они входили в состав Абхазского царства. Этническая граница – это та территория, где проживает этнос, или тот народ, это ее, так бы, да, историческая родина. Там это территория, принадлежащая, то есть где, скажем так, произошел этногенез народа. Ну, если другими словами, где родился народ. Это его территория, этническая, историческая территория. Политическая территория – это уже государственная территория. То есть те территории, которые были завоеваны, те, которые были присоединены. И когда присоединяется эта территория, создается государство, и это государство называется термином, значит, того народа, кто завоевал или кто присоединил. Ну, например, Россия, например, да, есть очень много. То же самое, что интересно, вот если мы говорим, вот даже в XVIII веке, вот XVIII век, в армянском источнике вся территория, вот эта, начиная от Лыхского хребта, вот эта вся территория называется Абхазией.
До 18 века это Абхазия называется. Вот мы имеем в виду там Имеретинское царство. В грузинских источниках он называется Имеретия, там в армянских источниках это называется Абхазия. В турецких источниках, вот Евлия Челеби, он границы как проводит? Границы Абхазии у него начинаются на реке Риони, Паша. Дальше идут уже там владения чачповцев. Здесь опять, там грузинские историки, мы уже после средневековья, историки обычно говорят, Паша это Кодор, где-то вот Кодор они доводят. Там очень интересный момент, Евлия Челеби, его данные о том, что это район, ни с чем не спутаешь, потому что он говорит, что это судоходная река. На многие метра вот это корабли ходят по единственной реке, где судоходная, это район. И он называет Паша, это древним названием, Пасис. Это же река Пасис была. Пасис, он называет ее, и дальше уже идет Абхазия. Это 17 век. И мы иногда мы путаем иногда этнические расселения, потом это входило в состав, когда Абхазское царство уже распалось. Здесь эта территория входила уже в государственное образование, там Дадьяне, Мигрельские, там Меретинские. Там достаточно большое количество абхазов осталось, которые были ассимилированы. Вот здесь, например, Гурия. В Гурии, там фамилии, если мы берем, в Грузии везде такое, там Нава, это Ваба. Нава заканчивается. В основном все их фамилии. Нигде на территории других частей Грузии такого нет. Там, кстати, это сами грузинские исследователи когда-то писали, но сейчас это им нельзя, конечно, писать и так далее. То есть это такой пласт там идет. Но вот мы четко должны представить себе, если мы в двух словах это говорим, начиная с античного периода идет вот с этого, вот здесь река Чорох, вот здесь, это раньше она называлась Апсар, река Пс, исток Пси, Пасис. То есть это от абхазского названия идет постепенное сужение этнической территории абхазов. Передвигаются. Это связано с мировыми завоеваниями, связано с завоеванием больших империй. Римской империи, Византийской империи. Был период Абхазского царства, начиная с V века, продвижение этническое отсюда происходило, Абхазов, на запад. То есть эти карты четко это фиксируют, в динамике, как это происходило. Потом уже 15, 16, 17 века идет сюда. Продвижение этническое, сужение этнической территории абхазов, расселение. Начиная с 17 века мы обратный процесс уже видим. Но река Ингуры, мы можем говорить, что уже последние 300 лет она служит этнической и политической границей между Абхазией и Мингрелией. Тогда, в принципе, Грузии, само название Грузии, мы же говорим, что вплоть до 19 до завоевания России и Кавказа, вот эта вся территория, чаще называют Абхазией. Чаще называют, но это отголоски Абхазского царства. А потом уже появляется термин Грузия, это советский период, это уже другая ситуация. Абхазское царство, то есть ее как такое четко очерченное абхазское за одного периода нет. Такого нельзя говорить, потому что Абхазское царство постоянно расширялось. Сейчас мы имеем, есть различные, есть до реки Кубань, что она доходила к границе, есть такие мнения у исследователей, то есть это существует. От реки Кубань есть в общем самый период, когда расцвета, от реки Кубань, от Азовского моря до Каспийского моря. Это период, 12 век, это период могущества, расцвета Абхазского царства, которое в советское время начали называть грузинским царством.
Ее можно будет, мы видим, да, что даже, я вам хочу сказать, вот есть источник, конец 13 века, где он, значит, этот источник описывается, вот как бы дает расселение народов в Восточной Европе, и там бежится. Вот Азовское море, там вот Дон впадает в Азовское море, а на востоке это Азовское море, это Абхазия. Вот идите, вот это уже, это конец 13 века, это Абхазия. То, ну, мы сейчас не можем, когда вот некоторые источники говорят, что до Кубани река доходила, возможно, какой-то период, короткий период, что сфера влияния Абхазского царства могло дойти и до побережья Азовского моря, потому что в этом царстве адыги играли очень значительную роль. Если бы Абхазия не имела бы помощи, поддержки, не входила бы со стороны, так скажем, тыла, такого адыгов, Абхазия царство не смогла бы завоевать всю центральную часть Южного Кавказа. То есть со стороны, если юга, некоторые говорят, что здесь это до реки Чороха, но есть сведения, что она граница доходила до Трабзона, современного Трабзона. Далее идет вот здесь, в сторону востока, где Картлия, вот где Тайк, там Тао, Кладжетия и так далее, там, где вот Гугарк, это огромная территория, север Армении. То есть эта часть иногда переходила в состав, то есть борьба шла между царством армянских Багратидов и Абхазским царством за главенство на центральной части Южного Кавказа. Ну, это где-то около 1,5 столетия происходило. В конце концов, эта борьба закончилась, победа Абхазского царства, и Абхазии были присоединены почти большая часть Северной Армении, вот Тао, Кладжи, то есть все это было. Потом Кахетия, Иретия, то есть до Ширвани доходило. Очень интересный момент, когда есть такой автор X века, это католикос, известный вообще, это не только он был католикосом Армении, но и политический деятель, общественный деятель, он оставил такой очень основательный труд. В этом труде он сам, чем ценен, потому что он сам участвовал. Он сам встречался с Константином III, абхазским царем. Понимаете? Он сам видел это. И он пишет, что Константин III завоевал долины на Северном Кавказе. То есть это вот, знаете, вот это первая половина, ну, 935, вот это вот, да, эти годы, первая половина X века. И он завоевал долины. Вот когда пошел поход на Картлии, на север горы, да, какие долины он мог занять. То есть это вот, где нынешняя сейчас Владикавказская равнина, там другого нету там и так далее. То есть определенные периоды бывали, что это, естественно, границы доходили до, значит, значительных размеров принимало. Но я еще раз говорю, что у нас нет, где сохранились вот те источники, которые описывали историю Абхазского царства. Все, что мы имеем, это отрывочные данные иностранных, которые воевали с нами. То есть те же самые византийские источники, тот же самый Прокопий Кисарийский, тот же Агафий, они когда писали, шли войны между Абхазией и Византией. Я всегда говорю, как вы будете, сейчас представляете, через 500 лет, 1000 лет, историю грузино-абхазской войны, люди будут знать только по грузинским источникам. Формирование национального самосознания, история играет первостепенную роль, не только у всех народов, но у Абхазии, вообще у кавказских народов, история играет очень важную роль, потому что наша этнопсихология, наше национальное самосознание прямым образом связано с историей. Почему? Потому что наше отношение к своим предкам, своей генеалогии, да, это она формирует наше национальное самосознание. Это очень важное значение имеет для не только современные, значит, да, для будущего построения. То есть мы должны четко знать, любой народ и так далее, четко должны знать, кто мы, откуда мы, куда идем. Все, это очень просто. Если мы это не знаем, значит, да, мы не знаем, куда будем идти. Для того, чтобы четко определить цель, ты должен знать, кто ты есть. И откуда. То есть в этом отношении, естественно, история играет главную, да, если роль, значит, да, вот становления не просто личности, но становления народа. Это очень важное значение имеет. Поэтому не только у всех народов
история. Не будем далеко уходить, вот скажем, вот наша вчерашняя история. Вчерашнюю историю. Наша национальная освободительная борьба в 20 веке. Основной по что? На историю делает. Наша историография, она была превращена в поле битвы между абхазской и грузинской историографией. То есть, несмотря на колоссальное превосходство в количестве там, да, и так далее, абхазская историография с честью выдержала. И только выдержала, не сумела отстоять свою национальную историю, национальные интерпретации своей истории. Да? Мы хотели отнять историю для того, чтобы настоящее отнять, но мы выдержали. То есть это вот наша сегодняшняя история. Это всегда так происходит. И завтра тоже будет так происходить. Если не будем мы знать свою историю, мы превратимся, скажем так, да, в бесформенную массу. Просто бесформенную массу, не имея никакого будущего, никакого настоящего тоже. Ну, я надеюсь, что наша молодежь всегда стремится. Мы видим, что стремление к изучению истории очень сильно. И я надеюсь, что те исследователи, исторические исследователи абхазские сумеют достойно преподнести нашу историю, и древнюю, и средневековую, и нынешнюю, чтобы молодежь, вообще население, чтобы все знали.